Я прочту одно из стихотворений, которое было посвящено Марине Владе. В принципе, это песенный текст, но он не стал песней. «Люблю тебя сейчас, не тайно, на показ, не после и не до, в лучах твоих сгораю, на взрыв или смеясь, но я люблю сейчас, а в прошлом не хочу, а в будущем не знаю. В прошедшем я любил печальней могил, все нежное во мне бескрылитый стревожит. Хотя поэт поэтов говорил, я вас любил, любовь еще быть может. Так говорил о брошенном, отцветшем, и в этом жалость есть, и снисходительность, как свергнутому с трона королю. Есть в этом сожаление об ушедшем, стремление, где упрятана стремительность. Как бы недоверие к «я люблю», люблю тебя теперь, без обещаний верь. Мой век стоит сейчас, я век не переживу». Приду и вброд, и вплавь к тебе, хоть обезглавь, с цепями на ногах и с гирями по пуду. Ты только по ошибке не заставь, что после «я люблю» добавить «я и буду». Есть в этом «буду» горечь, как ни странно, подделанная подпись, чертовщина и лаз для отступления в запас, бесцветный яд на самом дне стакана и словно настоящему подщечина, сомнение в том, что я люблю сейчас. Смотрю французский сон с обилием времен, где в будущем не так, как в прошлом, по-другому. К позорному столбу я пригвожден, к барьеру вызван я языковому. Ах, разность в языках, не поражение, крах, но выход мы вдвоем поищем и обрящем. И в будущем, и в прошлом настоящем. Браво.